праздник первого костра в количестве 60 человек построен. Дежурный рапортдар Бурашев Александр. Рапорт принят. Скорость. Смотри руки. И ноги. Карабин не пристегнул. А чё ноги так держишь? Спеши, ты нахуй. Двое на этапе. Подожди. Последний ход. Да я не тебе, ты чё? Грохну. Если с мальчиком, с девушкой, Не, а я имею промежуток. жирно будет. Раз так. А ему жира никогда не бывает, поверьте. А то скажешь, невежливая девушка.